Евгений Олегович, вот вопрос по поводу дачи лекарства от кашля детям до 3 лет. Знаю, что это как бы лучше, наверное, и не давать. Ну, я... Как? Вы знаете, думаете? для меня когда-то, лично для меня, как для доктора, который воспитан в традициях отечественной педиатрии, было огромным потрясением, когда я купил буквально 3 года назад 4-томный учебник американской фармакологии и безуспешно пытался найти там главу под названием «Отхаркивающие средства». Вот для меня это было, честно вам скажу, потрясением. Да? То есть никто не может себе представить, что родитель в здравом уме будет самостоятельно бороться с детским кашлем. Понимаете? Тем более с помощью какой-то травки. Вот эта информация к размышлению для вас. Вы должны понимать, что отхаркивающие средства, особенно фитопрепараты, то есть растительные, в большинстве случаев малоэффективны и безопасны абсолютно. Но лечат они исключительно нервную систему мамы и папы. И я хочу, чтобы мы все задумались над тем, что когда у ребенка кашель, то прежде всего в голову мамы и папы должна прийти совершенно другая мысль. Мысль не о том, какую таблетку я сейчас дам этому ребенку, а мысль о том, что мешает ему кашлять. Как сделать так, чтобы кашель был легкий? Как я увлажню и проветрю? Как мы пойдем гулять? Ведь у нас кашель ассоциируется с запретом на свежий воздух. Вы понимаете, в чем весь ужас? Что кашель, это значит надо. Мало того, что у него проблемы, у него много слизи, да, и ему нужен свежий воздух, ну, позарез, да. Так нет, кашель, это значит он маленький и слабенький. Это значит его надо напихать едой, уложить в кровать, в душной комнате, поставить рядом обогреватель, закрыть форточку, поставить горчишник. А как вы думаете, от паров горчицы слизи больше или меньше? А если бы вы знали, сколько детей со спазмом гортани из-за паров горчицы попадают в больницы, то вы бы этого не делали. Но это традиции, которые живучи в европейской стране в 21 веке, когда все ходят за врачами с просьбой «дайте таблеточку, дайте таблеточку». Люди, кашляет ребенок. Первый вопрос – чем дышать? Второй – чем напоить? Лекарства – к доктору, к доктору. Никаких лекарств самостоятельно. Кашель – это временная мера, временная. Это пройдет, само пройдет, если вы создадите нормальные условия. Дорогие друзья, спасибо, что вы с нами, и будьте всегда в курсе последних наших новостей. Подписывайтесь на наш канал в YouTube.